А, смотри, там опять противостояние. Видишь российские флажки? Плаги коммунистов. Ну да, как в прошлый раз. Противостояние продолжается.

Смотри, двухглавый орел. Вот. А мы а что указает, у Клахупа на самом деле нет. Это, а это люди, вообще, не люди, а это люди же так нормально не поступают. Это вы там приплаченные Какой нормальный человек такой. Нет, будет. дело в том, что в воскресенье привозили с Артем Соли рабочие. Понимаете? И они стояли под российским флагом. Но это проплачено. Это понятно. Это, за зарплату, за все. Конечно. Это тоже может быть за зарплату. Героям слава.

знаешь, вагон уже стоят намного, намного меньше, чем в прошлый раз. Ну, я надеюсь, это пытаюсь здесь. Так, здесь главное, чтобы не дошло до настоящего года. Отношусь к нашим оппонентам. Здесь находятся наши братья. Здесь находятся наши соседи. Ганьба! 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 Позор! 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 Я всегда гордился, что я родился в Донецке. Я всегда гордился, что это был толерантный регион. Это регион, где проживает 132 этноса. Это место, где уважают все языки, все религии. Сегодня мне с... Сегодня я не могу этого сказать, к сожалению. Ведь сегодня перевернулась страничка. Я не могу стоять с флагом... Я хочу и буду стоять О, спектакль. <плакова> Местя. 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 Слышно, Местя. с флагом мы не могу говорить, что мы едины вместе. Едины вместе. Едины вместе. Едины. Едины. Едины.

I life no, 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 no. É Vamos lá. слабенькие. Слегка дезориентировал. Да